Паша, ваш комментарий по игре Почему так легко удалось обыграть Николая? Ну, я думаю, сегодня первая очередная была задача Это сохранить концентрацию То есть сыграть в ровный баскетбол, который мы можем играть То есть не проявить недооценку к сопернику а И наработать что-то для дальнейших встреч я думаю, что кроме там второй четверти, по-моему, такой был промежуток очень плохой. Ну, отчасти. Конечно, есть моменты, с которыми надо работать. Но я думаю, что это была основная задача. А так, я думаю, что... Ну, как бы, не буду, не буду говорить там на бумаге или как. Ну, то есть, в принципе, мы старались играть в свой баскетбол. И результат так получился. Даже с учетом некоторых там забитых очков Николаева. Хотя и были ошибки в защите и в нападении в том числе тоже много. В общем, так и получилось. Спасибо. Ты все сказал свои. Я хочу в первую очередь поздравить команду нашу, что мы выиграли. И не хотел бы сказать, что все выдавалось легко с самого начала. Вышли ребята играть, и ваша команда... Очень старалась и сопротивлялась, но нам помогло то, что мы могли держать ритм, быстро бежать и сильнее защищаться. И вот моментами игра не получалась, но все-таки такая агрессивная защита давления на мяч вывела ваших игроков из колеи и они очень много смазали сам результат по себе показывать. И тем мы не сбавляли, потому что у нас есть очень много молодых игроков, которые должны играть, и они выходили, я требовал от них, чтобы они в первую очередь старались переходить быстрее в половину соперника, а потом там искать свободных. Из-за этого, из-за такой быстрой игры, я думаю, что мы даже потеряли ну, где-то 6, может даже больше мячей ненужных, которые нормально какой-нибудь другой игре мы можем не потерять. Чуть-чуть расслабление пошло игрокам, когда повели 20 очков. Но спасибо, то, что мы собрались. И все, которые, скажем так, не собрались, вышли изначально, они потом все сыграли хорошо. Я слышал вопросы, которые вы задавали своим игрокам. Я думаю, что нет того плохого, чтобы не вышло хорошо. Посмотрите, сколько игроков себя проявили. Даже Сизов, который мало выходил, он сейчас себя проявляет как хороший игрок, видит площадку, с ним надежно играть. Ваши два молодых, которые играют чудесно, хорошо проходят, есть, есть чувство игры баскетбола, есть у них желание. Я думаю, что Тренерам надо их продать, дать им больше шанса, их учить, и чтобы они становились лидерами большими и играли в баскетбол. А деньги они сами придут. И главное, что ваша команда играет, старается и, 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 и показывает зрителям баскетбол, который им нравится. Вардимарс, ну не знаю, ответили вопрос, не знаю, Чем вы переманили Сашу Сисова? Ничем сказал, что мне нужен игрок в команду. Ну, потому минимум, что у меня... какие-то какая-то финансовая составляющая все была. Я не думаю, что он даже, я думаю, меньше зарабатывает у нас сейчас, чем он зарабатывал здесь. Но... Да, да, я вопрос не да. неспроста задал. Несколько игр назад я задал вопрос Сизову здесь, на пресс-конференции. Э, есть ли у него предложение от других клубов? Предложение у меня есть. Но я буду до конца сезона играть за МБХ Николаев. Мне здесь нравится. Хорошо, я эту команду люблю, я здесь лидер. И через две игры он уходит к вам. Да. Правильно. Вы потому понимаете, потому врачи, что... понимаешь а потом Да, но деньги у нас то же самое. Так же, как и все. Нет денег. Но у нас сломался игрок. И просто я, я, сам звонил. И с агентом говорил, чтобы, что мне нужно этот игрок. И чтобы, самое главное, что Наш президент сначала очень сопротивлялся, э, но потом э, согласился, потому что увидел, как э, Чигринов не может совсем двигаться спиной. Вы представьте себе, чтобы остаться э, совсем с одним игроком, э, э, мало что, три фалати, потом все остальные вторые номера без опыта, было бы плохо. О, и, и, ему в первую очередь понравилось то, что мы э, как играем, как, что работаем. И... И спасибо ему, что он пришел. Спасибо вам за ответ.